Вчера ничего плохого не делал. Но валялся Значит, вчера был обряд, в принципе, не целевой. Надо просто было выяснить один момент, который давал бы возможность тем людям, которые это видели. Просто подойти к этому каналу, который образовался в результате, и вытянуть то, что им надо. Это просто был вчера день, когда небо с землей соединились, и было просто вот а, так. У нас а он ваше... ночь колбасы, после вашего неба. <свист> <свист> ну, извините, кто то кого-то поймал <свист> ваш пеночек. Значит, какую-то сущность хватил и Может, вас, Нет, не отпускал. Может данные у меня такие. Я не знаю. Что... Это не ко мне если просто кому-то что-то надо было в этот момент, он мог об этом сказать. Но надо было сформулировать правильно мысль, очень коротко. Вот. И естественно, когда много людей что-то хотят, вот, им сложно ну, как бы, каждому вытянуть свою. Огонь костра просто содействует обычно тому, чтобы это как и очищающая вот, древние себя древние тюрки, древние монголы проводили сквозь Ряд костров людей, обычно переказская ставка и так далее. Для чего? Очищение, чтобы убить э, там, все сущности, которые вредят человеку. Ну, была такая победа. Естественно, когда холера или чума была, тоже делали костры. И точно, то есть э, и дезинфекция, и как бы внутреннее очищение. Вот. Ну, в принципе, как бы, из того, что делала, они все. Если кто-то что-то себе там увидел, поздравляю, это ваше. Спасибо большое. Если есть какие-то вопросы, давайте сейчас, потому что я побежал. А, пардон, если кому-то надо сегодня последний день консультирую, делаю там спины, у кого проблемы. Давление у кого пониже, можно отрегулировать, но это надо посмотреть. То есть индивидуальный прием, пожалуйста, два. Для... Спасибо, всего доброго. Вот он, страшный на кредит. А. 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 Ирина Ермакова, художница. Так, четыре хороших тренера. О, Борис, пять хороших тренеров. А люди, кто хочет еще на мафию пойти поиграть? Они засели в 12-й комнате, людей не выпускают, взяли в заложники. А, в этом, в большом зале. Значит, люди там уже вырываются, кричат, да, тренеров не пускают, он их uh, делает с ними зомбирование, правильно я говорю? Нет? Люди его. Так, вот, это отлично. А что ты жилеточку с не снял, Саша? Он хотел не только жилеточку снять, но тут Юра есть, понимаешь, проблема. А? Мафия. Внезапно. Там сейчас доигрывают и отпустят, все нормально. Там никого приблизительно не держат, все самостоятельно собрались. Приглашаю желающих, меня спрашивали, что-то кто-то дошел, кто-то не дошел. В общем, в 5 часов мы еще проведем вот в большом зале мафию по классическим правилам. Те, кто слышали правила, даже кто хочет посмотреть, все будем рады, приходите. Да, Ирина Балонова, где? Алиса, где Балонова? Надо с ней конфеты посмотреть. Так. Да. Валерия Лузина и Александр Шихалев. Валерия, сертифицированный специалист по системному моделированию семейным расстановкам. телесно ориентированный терапевт, гештальт-терапевт. Шаталев Александр, психолог, гештальт-терапевт, кризисный психолог. Мария Лукова, членов комитета, реквизит. Продолжение сегодня будет вчерашнего мастер-класса Гештат и японская техника Шибари. Но вот. А? Да? Будем, да. Будем связывать, если кому-то интересно, чему-то научиться. Если будут модели, то можно попробовать показать сами. Я ничего как не буду обещать на этом мастер-классе, кроме того, что ну можно попробовать будет новые состояния, новый опыт новые переживания, ну, может быть, новые удовольствия. Последнее особенно. Саша, вы будете подвешивать или класть? Нет, нет, нет. Комната 1. Комната 1. Жалко, такие фотки были классные, с подвешиванием. Вот там беседочка есть, можно отлично повесить Машу. Ну ладно, ложись, будет Комната номер один. Так. Борис Миельцев, руководитель Центра успешной жизни. израильтянин. Спасибо. А, здравствуйте, дорогие друзья. А, у меня завершающий мастер-класс на этом Я думал, что что будет правильно в конце? Какая тема. И почему-то мне захотелось про интуицию, когда я планировал то, что буду здесь давать. Я дам две техники. Техники, связанные с эриксоновским самогипнозом, и не только, немножко телесные, которые помогают получить ответ на вопрос. Приготовьте два вопроса. Один закрытый, другой открытый. Будем получать ответы на закрытый. Закрытый знаете какой, да? Ответы, которые да или нет. Любой вопрос, который вы хотите задать себе, своей интуиции, ответ на который да или нет. А открытый это просто как, почему, зачем, каким образом. Ну, в общем, любой открытый вопрос, где развернутый текст ответа. И вот я покажу техники и поговорим о том, как работает интуиция. Хорошо, это завершающий мой мастер-класс. И всех, кого не увижу уже на своих мастер-классах, спасибо те, кто были, спасибо те, кто не были, спасибо, что приехали на и мы увидимся я надеюсь, на одном из следующих товаре. И, как обычно... А, перед этим, конечно, каждый раз, каждый день, и сегодня последний день, в одно и то же время, в одном и том же месте, в дискотеке, хотел сказать, в игротеке, мы встречаемся и занимаемся важными и нужными практиками. А сейчас подарки. подарки по одной карте, пожалуйста. Подарок у меня последний диск остался. Вот сейчас он будет разыгран. Давайте быстро, ребят. У нас еще масса хороших, интересных тренеров. Поэтому быстро берите подарки. Все, кто приходит с картами на мой мастер-класс, тут еще несколько карт. Наша, твоя карта. Давайте, несколько карт. Берите. Быстро, быстро. Есть возможность выиграть что-то важное, ценное и нужное. Возьмите. Все, карты остаются не взятыми. Ладно, хорошо. То есть, кто, кто Так. Кто он? Вау! Вытащить свою карту, такого у нас еще Поздравляю! Вот это да, это видели, это визит. Поздравляю! А, вот диск. Удачи и, и уже есть, да. Здорово. До встречи. Всем, всем, кто, кому не увижу, всем удачи, счастья, радости, все самого лучшего в жизни. Спасибо. До свидания. Борис Никитич будет в критике. Пятый угол Екатерина нашел да, не только я, тут еще есть Василий Шишкин, а там в Гамаке можно найти тело Никиты Бондарчука, он тоже пригоден к работе. Вот, хочу вам искать маленькое правило в завершении. Если вы здесь на фестивале, в течение фестиваля приняли какое-то очень важное решение по изменению своей жизни, но вот такое, которое меняет жизнь, и которое сначала что-то вот, ну, там, развестись, или там, послать начальника на три буквы, или что-то вот такое кардинальное, то не делайте это сразу по приезду. Подождите хотя бы две недели. Потому что когда вы делаете это сразу, вы делаете это на энергии фестиваля, на энергии, и вы так вот всю жизнь свою так и разломали, а потом энергия фестиваля кончилась, и отстраивать непонятно как. Поэтому с любыми жизненными серьезными изменениями подождите две недели. Если решение сохранилось и силы на это есть, то это ваша энергия, ваше решение, и делайте. А сразу, ну вот такая техника безопасности, она верна и для сознаний, которое происходит во время гештальт-терапии. То есть, если у меня клиент осознал, что вот он хочет все изменить, я говорю, ну, поживи с этим недельку-другую, если все еще хочешь, меняй. Поэтому, пожалуйста, будьте осторожны к своей жизни, будьте осторожны с такими решениями. Вот. Если что-то на фестивале у вас осталось незавершенным, недоделанным, у вас есть какая-то потребность в индивидуальной консультации, обращайтесь ко всем нам. Мы с удовольствием вам поможем, чтобы вы уезжали отсюда завершенными, счастливыми довольными и приезжали на летние давали. Обязательно. Хочу дополнить, я солидарен с моими коллегами. действительно, и в танатопрактиках практиках тоже присутствует такая же вещь как безопасность то есть и первую неделю две недели не рекомендуется принимать решения потому что измененное состояние сознания которое достигается путем посещения различных мастер-классов и в частности тонатотерапии вот, они будут менять вас вот, то есть вы будете по-другому воспринимать мир вот. и приблизительно это сохраняется на неделю-две недели то есть это время так, буферное. То есть его лучше выдержать. Вот. То есть посмотреть, прислушаться к себе, к своим внутренним ощущениям, э, позывам, э, желаниям. Вот. И потом уже по истечении этого времени можно уже будет принимать решение. Ну, такое пожелание э, от мастеров, от нас. И если, конечно же, есть желание общаться, то э, прошу, обращайтесь. Спасибо. Вот, и что можно делать на энергии фестиваля, я решила еще сказать. Вот те решения, которые не ломают жизнь, но нужна энергия для них, и не хватает там начать бегать по утрам, сесть на диету, я не знаю, там заняться йогой. То есть такие конструктивные вещи, на которые не хватало энергии, вот их классно начинать на энергии фестиваля, и для этого они существуют. существует. Вот. Так, на следующем бабаре. Да, да, обязательно. Смотрите, билет на следующий товарный июньский, стоит 2400. Если вы покупаете его, если вы были на этом фестивале, он стоит 750. Но можно сориентироваться до 20 июня. Ой, мая, господи, до 20 мая. В июне получается два государственных праздника за одну неделю. Там и Троица, и Конституция. И получается за 11 дней 4 рабочих. Так что поехали лучше на море. Погоди, тепло, хорошо, отдохнете в начале лета. Баня, баня, баня будет? Я э, подумал, что он завтра выступает. Я не знаю, Костя. Если он сегодня не приедет в 5 часов, значит, будет завтра в 3. смотрите, завтра вы берете печеньки, яблочки, там какие-то закуски, салатики, капотики, приходите, мы накрываем общую поляну, алкоголь не употребляем, потом мы с вами сжигаем уголь барабаним, фаерим, встречаем Новый год и идем домой. Здесь в три часа. Ну, как встретим Новый год, так и разойдемся. Нет, ну, пока автобусы будут ходить, я думаю, часов в девять мы уже отстреляемся. И у вас спали. Если кто-то на территории будет из мастеров проживать, можно его использовать для мастер-класса, если он согласится. Вот ткачук запалился, что будет. Я считаю, терапевт. Юрий Мельник, член школы странствующих, секретарь Харьковского филиала. Страшный мастер по вуду. Здравствуйте. Дарья, спасибо за уважение. Спасибо за фестиваль, все было замечательно. Те, которые не сильно умные, решили, что им что-то есть Ну, это их выбор. Что хотелось бы сказать. Школа странствующих, это Харьковский прием, Школа странствующих, в у нас существует с 2000 года. Вот. Также на фестивале здесь есть, по меня, два представителя, но они оба сейчас немножко заняты. Вот. Один связанный с своим мастер-классом, мастер по дорогу который проходил обучение полгода, Мария Сергеевна Луговая. У нее сейчас проходит этап практики, подходите, обращайтесь, вот. ей нужно практиковаться. Расклады по дороге делают достаточно хорошо. Что-что? что что но когда руки развяжем, развяжу, тогда на ладони все разложу. Пошли, вот. Да, есть такой аркан старший, повешенный. Нужно принимать то, что происходит вокруг вас. Пошли. Вот. Также здесь сегодня есть наш глава ХСК фестиваля Сергей Анатольевич. Я у него учусь уже 4 года. Вот до того, как я начал практиковать афрокарибские традиции, это, в принципе, скорее более корректно назвать Пало. Вуду — это общее название. Почему говорим Вуду? Потому что вы все знаете мультики, фильмы, вы знаете это слово. Оно вам знакомо, как бы есть какая-то связь, понимаете, хотя бы приблизительно, о чем это. Периодически я люблю проводить свои серию мастер-классов, тренингов или семинаров с историей. Как оно появилось? Откуда оно появилось? Откуда появился этот страх? тот, который некоторые почему-то журналисты <coughs> испытывают к этому. На самом деле это все очень просто. Это незнание. То, чего человек не понимает, не знает, как оно выглядит. Темная пещера, она страшная. Вот. у детей у них монстры в шкафах, под кроватью и так далее. Непонятно, страшно. В принципе, одна из целей, которую я преследую своими мастер-классами и выступлениями, это чтобы вы прийти ко мне и заплатить много денег, это хорошо. Но чтобы вы просто перешли, перестали бояться избавить вас от некоторого незнания. Сегодняшний мастер-класс посвящен виду диагностики. Вот. Слово такое интересное, да? Афро-славянская техника, как это, как-то странно. Да, где Африка и а где Украина? Очень весело. Но тем не менее, вы должны понимать, что все мы живем на одной планете. У всех у нас есть две руки, две ноги, голова. У нас есть все в душа. Вот. Если кто-то верит в энергетику, энергетика, да, психика, вот, есть какие-то общие принципы, есть общие принципы мира, да? Животные, волки, хищники, рыси, гепарды и так далее, и так далее, львы. Вот. Если вы не знаете, и львы, и волки, они млекопитающие. Такой странный момент, да? Вот. Но в другой стороны они совершенно разные. И там, и там есть пчелы, есть воск, есть моменты, по которым они работают. Колесо, оно и здесь такое, и там такое от наших славянских традиций осталось очень мало. На фестивале есть замечательный мастер, Лизабуп, она восстанавливает э, славянские моменты. Вот. Африканские народы свои традиции сохранили очень целостно, очень подробно, очень детально, и там идет прямая линия. Вот сегодня об одном из вариантов диагностики я вам и расскажу. Всем спасибо. <плодисменты> Юрий, Юрий Мельник будет в своей беседке. Если будет сильно много людей, пойдете... В аудиторию на втором этаже второго корпуса, любую, свободную, которая понравится. Наталья Черепашук, мастер школы психокоррекции «Гармония». Спасибо. Сегодня последнего мастер-класса Благодарна этому фестивалю Татьяне Валерьевне за возможность поработать в такой обстановке. Я сегодня презентую эту студию «Красоты и здоровья Натальи Черепашук. Это моя авторская студия, где я занимаюсь уходом за кожей лица, провожу процедуры. Авторская методика омоложения органик 30 плюс, основанная на классическом лифодренажном массаже и косметике ручной работы. Также я провожу обучающие курсы выходного дня, сам себе косметолог и сам себе висажист в течение 6 часов. Я рассказываю правила ухода за собой, типы кожи, карту лица, какие проявления на коже, от а каких физических заболеваний происходят. На сегодняшнем мастер-классе будет сжатая квинтэссенция этих двух обучающих курсов о внешности, о правилах ухода за внешностью, о коже, о цветотипажах, типажах, правила подбора декоративной и ухаживающей косметики. В основном для девочек, но мальчикам может быть тоже интересно. Спасибо. Наталья Черепашов, комната 5. 5. Дописано. дописываем. А, нет. Ирина Балонова. Бизнес-тренер, арт-коуч, эксперт по психосоматике, руководитель тренингового центра «Жемчужина». Спасибо. Я хочу представить ну, один из моих самых любимых тренингов «Каждый день с кайфом». О чем это? Я часто слышу со всех сторон, что не успеваю сделать, сколько всего надо сделать, когда кайфовать, о чем речь. По я, может быть, на пенсии или, может быть, в отпуске или еще когда-нибудь. А вот как впустить в кайф каждый день своей жизни, как чередовать кайф со всеми необходимыми делами, ни от одного не отказываясь, это вот я, начиная с мастер-класса сегодня, я исключительно практические штуки, как это совмещать, что делать, как это впускать, и, соответственно, сразу это можно применять и пробовать. Приходите. Мастер-класс будет в игротеке. Нет. Нет? Ой, в большом зале. Господи, в большом зале. Поставьте мне, пожалуйста, анкеточки. Если вы заполнили. Кого нет анкеты? У кого нету, я сейчас выкону. Знаете, пожалуйста, я хочу почитать, как мастера себя вели. Кого мне на следующий раз звать, кого отсеять. Хорошо вы относитесь к волонтерам или плохо. Так. Можно еще купить футболочку с надписью товарищ. Вот такую вот. Значит, смотрите, повышает потенцию. Открывает все чакры. ламы родственника. Значит, гармонизирует сексуальную жизнь. А повышает благосостояние, лечит геморрой, а все лечит, да, это тоже. Волосы на голове быстрее растут, в других местах не растут. О, значит, продается футболочка вот там, в тех платочках, в тех инвентарях стоят. Уже проверено. Последние книги волосы у Анечки выросли. Раньше до фестиваля были вот Ирина Ермакова, художница. Здравствуйте, друзья. Я хочу вам показать две книги, которые вы можете приобрести. Первая это «Дао домохозяйки и любой с Значит, для тех, кто хочет достичь просветления, не выходя из дома, методом обычной структурирования своего пространства, в котором мы живем. Просветление гарантировано. Вторая книга. Вторая книга Вокруг цвета. Значит, здесь о том, как видеть цвета. Потому что если вы думаете, что я в фиолетовой кофте, это еще не значит, что она фиолетовая. Вот. Поэтому я буду дописывать вчерашнее наше произведение искусства там на пенечках, можете меня там найти. То есть мастер-класс продолжается. Ну и у кого какие вопросы, камера, вы обращайтесь. На приу нас правильно? Если пойдет дождь, придете сюда, сядете. Так, Украинская Федерация ГО. Максим Кушаков. Добрый вечер. Сегодня в последнем блоке будет мастер-класс. Сейчас предлагаю для тех, кто не определился с тренерами, либо их тренер не пришел. Есть возможность для тех, кто уже был на мастер-классах в течение недели, Подойди сюда, нас конечно сядем, поиграем. Игорь подходите. Здесь, да? Го здесь вот Игорь Хокулян. Великий постер. Смотри, вот этот человек, он незаметненько. Всех людей переманил на свои мастер-классы. Присадил на бой. Да, вот такой вот замечательный инструмент, который позволяет. Телом со своим делать удивительные вещи, открывать в себе неожиданные ресурсы, повышать обучаемость, заряжать тело. А, обучать тело чувствовать счастье и радость постоянно, ежесекундно. И вот этим мы занимаемся на наших мастер-классах. Базовая связь тела и сознания – это чувство. И это чувство пусть будет счастливым в вашей жизни всегда. Вот сейчас будет сегодня, вот эта и следующая линейка, наверное, будет две последних линейки на кавале моей. Сейчас посмотрим, кого больше придет. Придет больше чайников, снова проведем первую, потому что уже там накопились некоторые. Если придут все такие стороживые, ну, будем повторять вторую половину мастер-класса, 12 базовых движений. Но, скорее всего, сейчас мы будем все-таки заниматься постановкой, потому что а, на второй части без первой делать нечего, у нас уже три чайничка есть там. Будем заниматься постановкой тела, скорее всего. Подходите, кто не успел. Это очень приятно и интересно. Ну, не даром это сразу, правда.